бытует мнение, что паразиты это только детский возраст. Это далеко не так. Паразиты могут зайти в организм любого человека с любым иммунитетом и развиваться в нем. Но детский возраст действительно сложнее по той простой причине, что организм ребенка, особенно первые 6 лет его жизни, должен выработать иммунитет против бактерий, вирусов, грибов, которые так или иначе знакомятся с его организмом, а его организм при этом должен выработать надежный иммунитет. И в этом случае, если в эту систему вмешиваются различные паразиты, то и иммунитет к бактериям, вирусам и грибковым инфекциям будет выработан ненадежный. И здесь, возможно, хронический очаг инфекции любого происхождения. Но и паразиты в этом случае развиваются легче. Тем более, что дети, знакомые с окружающей средой, часто тащат предметы, не всегда чистые в рот. Если игрушка упала на пол, ее ни в коем случае нельзя давать ребенку в руки. Она должна быть вымыта, только после этого ребенок может продолжать ею играться. Потому как игрушка может служить системой переноса паразитов в организм ребенка. Особенно, если в доме есть домашние животные. Кошки, собачки, попугайчики. Они все так или иначе способствуют циркуляции паразитов в окружающей среде. Если ребенок грызет ногти, это один из самых простых путей заражения паразитами. Потому как под ногтями есть всегда частицы грязи, и там могут быть различные возбудители глистных или паразитарных инвазий. Их не видно, яйца паразитов очень мелкие, но при этом они очень легко попадают в организм ребенка. Дети не всегда моют фрукты. Если вы не следите за этим, то ребенок таким путем тоже может заразиться различными паразитами. Как это отражается на его иммунитете? Очень плохо, потому как ребенку нужно в отличие от взрослого, не только поддерживать свой обмен веществ и свою массу тела. Ребенку нужно расти, значит нужно избыточное питание. И если в этом случае у ребенка появляются различные паразитарные либо глистные инвазии, то очень сложно обеспечить правильное, полноценное и избыточное питание. Потому как паразиты употребляют пищу ребенка в первую очередь, дети хуже растут. Они бледные, у них синяки под глазами, у них аллергические реакции непонятного происхождения, у них снижение иммунитета, они ходят постоянно то насморк, то кашель. То есть разные проявления вот такие, если они долго не излечиваются, нужно всегда думать о наличии паразитов. Потому как попадание паразитов в организм всегда снижает иммунитет ребенка. Предупредить Попадание в организм паразитов за счет иммунной системы невозможно. За счет гигиенических мероприятий реально. Но иммунная система также имеет значение. При хорошем иммунитете не все паразиты, попавшие в организм, способны развиться. Но ребенок для этого должен быть здоров. Тогда иммунная система способна в пять раз уменьшить количество паразитов, развивающихся в этом организме. То есть если с каким-то продуктом питания. В пищеварительную систему ребенка попало 5 яиц аскариды, например, то иммунная система способна уничтожить 4. Разовьется 1 э, 40-сантиметровая аскарида или 5 имеет большое значение. Они разное количество пищи употребляют и разное количество токсинов выделяют в организм человека. Иммунная система имеет в данном случае значение, но не решающее. Она не способна уничтожить всех паразитов на входе в организм. Но существенно уменьшить их количество – да. В случае, если организм ребенка не самый здоровый, если у него снижен иммунитет, в этом случае все аскариды или все возбудители, которые попадают в организм, имеют возможность, имеют шансы развиться в организме ребенка. Поэтому в отношении детей нужно более жестко, чем по отношению ко взрослым, следить за чистотой их рук, следить за чистотой посуды, из которой они едят, следить за способами приготовления продуктов питания, воды и напитков, которые они используют. Потому как разными путями паразиты так или иначе могут проникнуть в организм ребенка, а остаться, если это острица, жизненный цикл всего три недели. Три недели э, борьбы с нею и процесс закончился. А если вы ребенка покормили сырой рыбкой или вяленой рыбкой, то в организм может зайти легко и просто кошачья двууска, продолжительность жизни которой 20 лет. Если вы ребенка покормили вяленой рыбкой в год, то следующую порцию вы можете, ребенок может съесть в следующий раз в 21 год вяленую рыбу. И 20 лет, а после этого уже и 40, у него паразитирует кошачья двууска очень вредный паразит, который убивает печень поджелудочную железу и провоцирует рак печени. Поэтому напомню еще раз, учитывая то, что детям нужно расти и развиваться полноценно, а для этого у них должно быть избыточное питание по белкам, по жирам, по углеводам, по витаминам, макро, микроэлементам, нужно следить за тем, чтобы вероятность попадания паразитов в их организм была минимальной. Отсюда иммунитет у детей будет максимальным и развитие их более полноценным.